ребят словил саморез в переднем колесе. Сейчас еду в шиномонтаж. Посоветовали ребята, здесь недорогой шиномонтаж держат испанцы. Вот. Надеюсь, все сделают хорошо и недорого. Замена жгута будет мне стоить $10. Ну, не жгут, я имею в виду, ремонт прокола будет стоить $10. То есть остановка жгута. Вот, сейчас, надеюсь, все сделаю нормально и поедем дальше, будем работать.